Пиздец. Нет! Нет! Уйди! Уйди! Уйди, падла! Это не я сижу! Сука! Да! Привет, уважаемые друзья, канал Рованов Плей. С вами говорит Алексей. Продолжаем проходить с вами игру. Так, что нам надо было сделать? По словам Кульмана, он знает, как попасть в амбулаторию, но ему нужна ваша помощь. А, ну да. Чтоб Сейчас тебя, мы Кульман, ты знал, что там эта тварь. Клевета. Подставил, я блин. лишь предполагал. Чуешь разницу? Говори код. 17:02. Все спускаемся в амбулаторию. Угу. Конечно. Извини, что так вышло, сама понимаешь обстоятельства. Я сейчас выйду в соседнюю комнату, введу код и... Загасился. А потом спустимся, пропуск у нас теперь есть. Ну давай. Так, сейчас он отсюда, по идее, выйдет. Где ты? А-а-а. Ну и чё? Все, сейчас вещи соберу и пойдем. Пошли. Так. А что на карте написано? А. Ох ты, ёпта. Вот это... Вот нехер гаситься там было, блин. Отправил девушку, значит. Ой. Ой-ой-ой. Надо сваливать. Блин. Так, вот лифт. Сейчас успеем. Ну, что такое-то? Ну. Я привык кнопку нажимать. Ладно, свалили. А еще вот теперь кнопку. Как задумка какая, а? Так, транзитная система Севастополя связывает 3 главных башни. Устройство регулировки доступа управляет системами, дверями, терминалами. Найдите нужную частоту и введите код. Ага. Ну. Короче, Кульману мы помогли. Теперь... Кому теперь помочь? Нужно найти в госпитале Сан-Кристобаль птичку и отнести ее на транзитную станцию. Ага. Опять сейчас этот чужой, блин, будет меня тут... Ух ты, ёп. Тихо. Заряд... О, заряд для шокера. Как... Блин, надо нам что-нибудь сконструировать. Стой, я хочу эту X-мину, блин. Угу. Ладно, давайте сделаем аптечку. Звуковой генератор не могу. Дымовая шашка. О. А, тут места не хватает. О! СЖГ какой-то. А что это такое, я забыл. Детонирует, оглушает всех в зоне поражения. Андроиды невосприимчивы, короче. Интересно, а чужого сможет оглушить эта хрень? Ладно. Так, револьвер. Что там? А, где эту аптечку-то найти? Так, лучше вставать я не буду, блин. А, я же забыл, у меня эта херня есть. Клей-шприц. Так, тут люк. Заперт. Значит, сюда. А, стойте, а вон же еще там есть. А, тут тоже. Опа! Эту херню, наверное, взять можно.
Может, дверь теперь заработает. О! Блин, падла, где-то лазит, нафиг. Так, что тут тоже... А, тут спрятаться. Давайте быстро... О, там что-то какой-то жетон, по-моему, лежал. Так, лично это Фрэнк посылает трубу в морг. Женщина около 40, ранение в грудь. Я сама хочу ей заняться, так что, может, сегодня уйдешь пораньше, Лингард? Так, это фигня. Что, тут нет никаких паролей? Так, Фрэнк, я приняла твои, короче, фигня. О! Внимание, не найден водородный цилиндр какой-то нужен. Так, хлам. О, что-то мигало тут. И этот включить, наверное, надо сразу. Ну-ка, а зачем вообще? Ах. Ладно. Вот не хватает цилиндра-то. Это что, это не он? Не, это кулер, что ли? А, какой-то это фигня. Блин, а где я цилиндр-то найду? А ну, может, получится. Так. Ну-ка, давайте нажмем. Ну... Что за фигня? Падла, где-то лазит же. Чё не жмется, бля? Так, понятно. Надо сюда цилиндр засунуть, блин. Ну, полезли в дырку тогда. Да не нужна мне ваша страховка. Опа. Чё? Тут не пройти. Я ж тут не был. Вот сейчас я тут и найду, наверное, этот цилиндр. Так, о! Вот и цилиндр. Тут-то ничего в этих нету. Нельзя смотреть? Не. Ну и ладно. Так, лучше на корточках. Так, ну сейчас должно нажаться. Фига, а как шокер выглядит, интересно. Фу. Вот так вот он. И на дроидов нормально будет лупить. Так. Ну-ка. Оп. Активировать и вернуть. Ну. Чё не хочешь? Все же вставил. Падла! Сука. Что ж ты... А чё? Как? Я же даже сделать, Вот так вот нахер. Вот, тут это, сохранялка. А чё я не сохранился? Давайте сохранимся. Нихера себе он. Как так? А куда там? А, там можно было в ящик, в принципе, спрятаться. Ну его нафиг. Падла, блин. Чё-то мне никак к нему не привыкнуть, блин. К этому чужому, блин.
Так, ну поехали. Тут мы все знаем, что делать. Сейчас мы все соберем. Опять нет места. Ну что ж такое-то? Эй, ладно. Короче, надо, наверное, вот как только... Она, видать, нажалась-то. Нажать вот это охладить. Сейчас мы вставим вот здесь вот тогда вот это все дело. А, не, надо, видать, залезть вначале сюда. Эту сзади не выскочит там опять. Вот, теперь замигало все. Идем. Так, пойдемте. Где-то падла ползает, блин. Ну, дверь открылась. Так, надо, короче, сейчас возьмем этот цилиндр. Вставим и сразу прятаться. Блин, там ящик не взял, ну ладно. Так, а где тут? Тут спрятаться-то некуда. Попробую. А, во. Так, погоди, погоди, я еще не встал. Сейчас тут гадость придет. Давай, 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 давай. Все, оптимальная температура. Где-то там, что ли? А, еще попробуем по-тихому пройти. А теперь вот сюда, вот тут же дверь открылась у нас. Иди, тихо-тихо, только иди. Опа. Эта дрянь ползает где-то. Так, а что тут мне надо сделать? Блин, нужно найти в госпитале аптечку и отнести ее. А, может она где-то здесь? Во. Щиток. Сэмюэльс, попробую поискать опись, где тут что хранится в кабинете главврача. Узнала фамилию, это доктор Лингард. Удачи, Рипли. Постарайтесь скорее. Так, а где А, вон он. Кабинет. Так, теперь надо в вентиляцию по-тихому. Блин. Может сохраниться? Блин, давайте сохранимся, наверное. Так, сохранюшечка. Перезаписать. Ну-ка. Давай, давай, залазь. Ты сейчас сожрет опять.
Так, полезли. Хера себе, лезть и лезть. Раз ступенька, два ступенька. Ну-ка. Блядь. Хуй сюда свалим. Прячься, блядь. Сейчас свет за нами выпрыгнет. Рекомендую приобрести медицинскую страховку компании Six. Спасибо. Ага. Так, мне налево сейчас. Нифига. Чё за хрень? Где эта дрянь? Сзади меня что? Что за звуки-то такие, а? Ну? Ох ты, твою мать. Где он ходит? Наверху, что ли? Или где? Тихо! Меня тут нет. Не дыши. Давай, иди, иди. Блять. Просим амбулаторных пациентов сообщать о экипаже. Очная регистрация. Где этот падла? Куда ты идешь-то? Тебе вообще не в ту сторону, господи. Блядь! Меня нет. Так, подождите. Стойте, стойте. Ушли. Короче, надо идти, похуй. Блядь. А там не аптечка вот эта висела. Тихо, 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 тихо. Так. Ну-ка, ну-ка. Иди отсюда. Блядь. Так, пойдемте дальше. Добавляет Android. Если хотите иметь дело только А я чё, я... Чё, он же тут? Потом куда идти? Прямо.
Надеюсь, там есть дверь какая-то. Меня нету тут. Иди отсюда. Надо было идти. И где-то наверху лазит. Так, по-тихому проскочим. О, вот он, этот кабинет, походу. Так, клей взял. Карта. Карту взял. Чё мне надо искать там? Данные. Обход, сообщение для доктора. О, личные вещи. Так, надо запишем. Давай, смотри, что у меня есть. Так. 12, шкафчик. 324. Есть, записал. Я вот этот раз подготовился. И ручкой, и карандаш, и листик. Так, тут, блин, ничего нету. Где-то рядом совсем. Наверху лазит газ. Нету? А где аптечка лежит? Где аптечка-то? Искать личные данные. Ну, нашел. Так. Ну, а куда тогда? Тут он... он же про шкафчик что-то сказал. Где мне найти этот шкафчик номер 324? Вон. Нет. А где шкафчик-то? Блин, понаписано тут. Вот, шкафчик 324. Ну и где? Да что за звук-то нафиг? Блин, написано же здесь, на карте, что тут здесь же мигает. Так, ну ладно, а ну-ка, может что зайти в него? Может, типа там нажать надо, он откроется тогда? Ой! Ё-моё!
Говорит Лингард, старший офицер медицинской службы станции Севастополь. Я хочу... Я официально заявляю, что компания Сиксон оказывала на меня давление в ситуации с пациенткой. Ренсом, старший представитель Сиксон. Он сделал ряд угроз в отношении моей карьеры и сертификации, но дело не в этом. Господи, помоги. Я не могла отказать этой женщине. Не знаю, какого типа паразит был у нее внутри, но он явно оставил что-то после себя. Мне... Ты завязывай, сейчас меня съедят. Я даже и подумать не могла, Выключай что монитор такое случится. нахер. Чужой ходит, она тут... Ух ты, пиздец мне, наверное. Искать аптечку в операционной. Ох. Да вы чё? Еще дальше идти? Вы чё, блин? Я офигеваю. Не дай бог он сейчас тут... Блять! Давай, давай! Хера себе рвануло, блин! А как мне пройти-то теперь? Ушел. Ушел? Свалю. Так, если тут не пройти, то мне вот так во вход, что ли? А, стой. Ну тут-то однозначно. Это не я. Это не я. Пронесло. Так. Меня, это не я вообще был. Парня. Блять, чё ж так шумит? Да все! Пиздец. Нет! Нет! Уйди! Уйди! Уйди, падла! Это не я сижу! Сука! Да! Вот так вот. Ладно, ребят, на этом, наверное, все. Мы это с вами обязательно пройдем, этот момент, завтра. Подписывайтесь, ставьте лайки, комментируйте. С вами был Алексей. До скорых встреч, друзья.